Как Ты прекрасен в торжестве весны, когда воскресает вся тварь и на тысячи ладов радостно взывает к Тебе. Ты — источник жизни, Ты — победитель смерти. Я вижу Твой крест, он ради меня. Мой дух в прахе перед крестом. Здесь торжество любви и спасения. Здесь не умолкает вовеки хвала. Аллилуйя. Пока живу, я вижу любовь Твою. Хочу благодарить, молиться и взывать. Слава Тебе, показавшему нам свет. Слава Тебе, возлюбившему нас любовью глубокой, неизмеримой, божественной. Слава Тебе за откровения Твои, за счастье чувствовать Тебя и жить с Тобою. Слава Тебе, Боже, вовеки.